Ви дивитеся найвагоміше, шоу України залишилось зважитися п'ятьом учасникам. Рахунок 17-15 на користь Наступною на ваги йде Люба. Червоні вірять, що вона виведе їх в лідери. Адже цього тижня Люба працювала чи не найбільше за всіх. Я йшла з легкою душою. Я так відпахала, Я на звішування йшла з чистим серцем. Я думала, був мінус кілограм буде чотири. Ще на початку недели Люба готова была зірватися и покинутый проект. Топить час марафону изменила решение. Что это испытание значит для тебя? Для меня значит, что это не так страшно, как я всю жизнь думала, что все спорт это вообще что-то не для меня. Это уже оказалось неправдой. Я не настолько там жутко толстый, не спортивный человек, что я могу что-то делать. Я могу делать это для команды, для себя. Теперь я не боюсь. Я чувствую о, тыл команды, я чувствую плечо друга. Да? Я, наверное, хочу дойти до десятки, чтобы быть за себя, попробовать, как это самой. Хорошо, Любочка, становись на весы. На прошлой неделе ты весила 115 килограммов. Сейчас твой вес. 14 килограммов. Ты сбросила? Один килограмм. Как ты думаешь, с чем это связано? Я думаю, что с недосыпанием. Ну, я практически не спала, очень переживала. Сон и восстановление – это одна из самых важных частей процесса похудения. Если ваш сон не дотягивает до 8 часов, то, скорее всего, сбрасыванием веса остановится. Мы развиваемся, наше тело развивается, совершенствуется не в тот момент, когда мы находимся в зале, а в тот момент, когда мы отдыхаем от зала, когда мы спим, когда мы восстанавливаемся. Я начинаю паниковать. Це друга одиниця в команді. Якщо червоні програють зважування, Люба может опинитися в зоне риска разом с лучшей подругой Оксаной. Люба это очень душевный, очень сердечный человек, сильно переживает за команду и очень сильно помогает вот этой своей поддержкой, материнской заботой. Ну, вообще я ее очень люблю. Ксюха реально это просто человек, женщина-герой. Это великий человек. Алек, ты следующий. Было очень волнительно, потому что я не знал, какой будет вес. Я ожидал где-то килограмма 2 минус. Становись на весы. Твой вес на прошлой неделе 138 килограммов. Сейчас ты весишь. Ожидание было очень тяжело. Я надеялся на беду синих, но думал выиграть красные. 133 килограмма. Ты похудел на 5 килограммов. Хорошо. Когда увидел минус 5, реально, но ну, я не ожидал этого видеть. Это было последнее, что я готов был увидеть. Я выдохнул свободно, когда сошел с весов. Я понимал, что даже если случай мы проиграем, то я уже по-любому остаюсь. Таким чином, рахунок 16-22 на порист сыних. Мы поехали домой, отдохнули. Даже не физически, хотя бы морально. Мы увидели родных, близких. Соответственно, поступил новый глоток сил. Организм не переживал, что над ним сейчас будут издеваться, и спокойно отдавал свои калории. В свою очередь, красные выдавливали последние. И организм просто закрылся на какой-то момент: что ну, я не могу больше столько отдавать. Вы достали уже меня, извини, не насиловать, я тоже хочу отдохнуть. Разрыв между командами 6 килограммов. Побачимо, чи удастся його скоротити Марті. Під час время Марту забрала швидка. Ее организм не витримав навантаження. Она дуже нервує. Як вымушена пауза, Позначиться на ее вагах. Я уже себя морально начала підготовляти, к тому, что может быть все что угодно. На прошлой неделе ты весила 110 килограммов. Сейчас твой вес. Я уже стояла, реально думала о том, что неужели плюс. 108 килограммов, ты похудела на 2 килограмма. Когда я увидела 2 килограмма, я даже не знала, как реагировать. Я сейчас в шоке. Алена, ты следующая. Аленушка, когда ты вернулась из дома, ты была очень подавлена. Почему? Да, я не хотела ехать домой. Если была возможность остаться, я посталась. Потому что для меня тяжело возвращаться в режим. То есть на вчерашней ночной тренировке я уже думала, вот-вот я сейчас опущу руки, да, уйду из зала. Потому что было очень тяжело. Хотя дома я и бегала, и тренировалась, но все равно это, это меня выбило из колеи. Сейчас мы узнаем, сколько ты сбросила дома. На прошлой неделе ты весила 97 килограммов. Сейчас ты весишь... Два килограмма. Ты похудела на 5 килограммов. Ну, цени хрена себе, ну. Ты капец. Лена на минус 5. Меня насторожили сильнее. Потому что за такой волной веса может пойти стопор. И я очень боюсь, что не получилось так, как с Вадимом у нас было. Что минус 5, а следующая неделя плюс 2. Рахунок между синими и червоными 18-27 на користь синих. Андрей, остальные надея червоных выдерваться от від синих. Андрей, ты взвесишься последним. Для того, щоб сравнять счет, ти должен збросити не менше 9 кг. Ти готов? Андрій, який не звик виказувати емоції, зараз ледве стримується. Він шкодує, що додатково до веломарафону не тренувався у спортзалі. Я шел я мог уже, ну скажем так, я готов был увидеть там ноль, там плюс. На прошлой неделе ты весил 151 килограмм. На сегодняшний день ты весишь. 149 килограммов. Когда увидел минус два на весах, подумал, что так мне и надо, что ж я ж, я ж спортом не занимался. Я не обижен, я разозлен. Ну, видимо, збой сна, збой режима режиму дав вот такой вот результат. непредсказуемый. Я злюсь на себе, тому що не вот этот вот, вот эту ситуацію, що настолько большой буде розрив. Рахунок між командами 20-27, сім, але на нашому проекті все вирішують відсотки. І у відсотковому співвідношенні червона команда скинула. Одну цілу дев'яносто сім сотих відсотка. Сині скинули. Три цілих, відсотка. Я вас вітаю. Хто радувався, хто выдохнул, потому что многие з нас переживали, що все-таки мы проиграем звішування. Червоні. На жаль, сьогодні вам доведеться зробити свій складний вибір між Оксаною та Любою. Вони скинули однаково по одному кілограму. У вас є година для прийняття рішення. Побачимось на голосуванні. Сказать, что мы расстроены были, это ничего не сказать. Просто вот какая-то такая, знаете, шоковая терапия, что ли, не знаю. То есть ты уже не знаешь, как просто реагировать, ты не можешь реагировать. Красные остались здесь и крутили велосипед. Это не стопроцентная гарантия их победы. Они все не досыпали, они все не восстанавливались. А если э, организм хотя бы на 15% теряет свое восстановление, автоматически на 40% падает результативность. То есть, если он сонный сидит крутит, километры идут, но жир не палится, организм спит. проигрыш, это, и прогресс, это и у нас душевная травма. Это и травма, просто травма, и, это и рубец, который остается у нас в каждом а, На самом деле ребята выиграли, потому что 2000 километров это, – это огромная дистанция. И я очень рада, что они прошли ее достойно. Честно, помогая друг другу, поддерживая друг друга. Это намного важнее. Очень обидно за нашу команду, что для нас этот выбор, мне кажется, труднее, чем для синих. Мы реально за эту неделю сплотились и стали одной семьей. Еще больше как будто это происходит не со мной. Я до сих пор, я думаю, что я себе ущипну, это такой длинный-длинный сон. Хотя уже пора проснуться и понять, что это правда. Что ты делаешь? Собираешься. Куда собираешься? Да в сторону Комсомольска. Подожди, еще команда еще ничего не решила. Я решила. Надо говорить буквально с другой недели, как на проекте. Я собираю вещи, еду домой, а один раз в неделю это уже стабильно, мы уже до этого привыкли. Она импульсивно иногда принимает э, такие невзвешенные решения. Просто ее грызла совесть за то, что Оксане это действительно нужнее. И она у нас очень добрая и за всех переживает очень сильно. Искренне хочу, чтобы ты осталась, чтобы ты еще продолжал ходить. Тебе это надо. Просто... Ну что ты плачешь? Я буду плакать. Мне это очень расстроило. Я люблю, буду очень сильно благодарна за этот поступок, потому что, ну, как бы, я, я плакала не от того, что мне уходить там, или это мне... Я не могла даже описать мое состояние, не просто благодарность, а какую-то такую, ну... Ну, просто я люблю этого человека. А не плачь. Здравствуй, ну. Скажи, Рано. що не у зоні ризику опинилися дві подруги: Оксана, яку за участь у веломарафоні з поламаною ногою, червоні назвали героїнею, та люба фізично найслабша жінка серед учасників. Я під час виснажливого випробування вперше працювала на рівні с чоловіками. Ну что, девчонки, давайте что делаем? Этот проект очень важен для нас обеих, да? Так. Смотри, Дожа, а нет, я, так, я и Оксана хотим остаться очень сильно. Но так как Оксане нужнее остаться, я готова сегодня уйти. Мне проект очень нужен сейчас. Очень. Если я сейчас вообще не избавлюсь от веса, я навсегда могу остаться бездетной. Это настоящий приговор. Время идет уже не по дням, а по часам. Я очень хочу двойняшек. Мальчика и девочку. Сегодня Люба должна покинуть проект. Оксане нужно дать шанс. Я как бы приняла решение сто процентов ехать. И потом я начинаю понимать, что ехать-то я не хочу. Я очень э, боюсь остаться одной. Потерять любимого мужчину потерять отца своих детей. Mm -hmm. Я хочу измениться для того, чтобы муж заново в меня влюбился. И я уже хочу сказать команде, что все, Люба, до додому. Ну, хочешь ехать додому? Нет. Я хочу остаться на проекте. Мне очень важно. Ты понимаешь это? Я уже столько прожила, живя для других. Наконец-то настал момент, что надо жить и для себя. Фух. Все. Бог суди, Люба мне преподнесла такой урок. Мне жутко неудобно перед Оксанкой, что я дала ей надежду, что я сто процентов выезжаю. Боже, я говнючка. Мне не надо уходить домой. Я не хочу уходить. Очень тяжело. Эти два человека, они оба цены для нашей команды. Жалко, зрозуміло, що Оксану жалко, Любу жалко, всіх жалко. Червоні. Вам майже місяць вдавалося вникати в голосування. Та сьогодні ви програли. Люба, Оксана, ви подруги. Але сьогодні одна з вас залишить табір. Хто це буде, ми скоро дізнаємось. Юра. Ты первый. Озвучь свое решение. Мне было очень тяжело сделать свой выбор. Ксю, ты для нас, для всех очень дорогой человек. Мы все здесь одна семья. Она настолько упорный человек, она может просто покалечить себя, Я знаю, что ты сильная, ты упорная, ты сможешь добиться того, что тебе нужно. И иди вперед и не останавливайся. Спасибо. Оксана, против тебя один голос. Рома, ты капитан. Расскажи, чем ты керувался, когда принимал решение? Я хотів з превеликим задоволенням відправити Любу додому, так як бачу, як вона страдає за своєю сім'єю з першої ж неділі. І це би було ліпше, бо вона весь час говорить про дітей своїх, про чоловіка. Ну, але з такі обставини стали, що у нас є дуже сильний гравець команди, але, на жаль, вона дуже серйозно травмована. І Я саме являюся колишнім медиком, і я просто не маю права. Дійсно, не маю права залишити тут сам. Це попереду дуже складні випробовування. І щось станеться, то це буде, як мені здається, що у мене на совісті. Оксанка дуже сильно буде бракувати тебе. Воно так мусить бути. Ми будемо приречені на програш конкурсу із -за Оксани, яка тормозить. Це просто хотілося. Це он, он, простий вибір. Простое решение, простой выход, снятие с себя ответственности. Хромых лошадей пристреливают сразу. Их не лечат. Ксюша, против тебя два голоса. Люба. Такого шанса в жизни больше не будет. И проект — это очень важно. Я не думала, что будет такая ситуация. Правда, я уже э, перестала думать, что мне пора ехать домой. Сегодня собирать чемоданы мне оказалось тяжелее всего. Оксаночка, против тебя третий голос. Твой черед голосовать. Я написала, что Любочка. Любочка, я тебя очень люблю. Никогда не жертвуй своим счастьем, не не, не ради кого. Оно только твое и твои заслуги. Запомни это. Хорошо? Ты мне прав... обещаешь? Все. Молодец. Люба, против тебя один голос. Кристин, как решила ты, кто сегодня должен уйти? Если судить с точки зрения тактик, стратегии и всей остальной вот этой хрени, которая здесь нужна, Который, ну, который надо здесь иметь в виду, то должна остаться Любовь. Третий раз я в этой комнате, и третий раз я делаю выбор не против кого-то, а в пользу. Человек так на меня повлиял. Ну, все. Не хочу. Все, Дышу. Я в нее верю. И она сможет сможет столько, сколько не смогу я, наверное, за три жизни. Ты мой духовный наставник, и я бы не могла ее просто отпустить. Я делаю выбор в пользу Оксаны. Просто отпускать Любу мне не страшно. Вот пусть я, конечно, некрасиво поступлю, я живу вместе с ней. Это меня вложит, это меня терзает. Но Оксана Ей это нужно, чтобы жить. <с Ксю, <с ты самая классная. Спасибо. Люба, против тебя два голоса. Марта, против кого голосовала ты? Каждая из них дорого нам по-своему. И каждая заслуживает быть здесь. Также не голосую против кого-то, я голосую за. И я не прощаюсь, я даже плакать не собираюсь. Люба, извини, но я за Оксану. Я категорично не могу голосовать против Оксаны. Это просто из моральных принципов я этого не сделаю. Она мне очень близкий человек, я понимаю, что для нее этот проект. Голоса разделились поровну. Люба. Да. Три человека хотят, чтобы ты сегодня ушла из команды, Оксанка. Угу. Три человека хотят, чтобы ты покинула команду. Андрей Умберто, ваши голоса решающие. Андрей, озвучь свой выбор. Сегодня, наверное, был самый тяжелый выбор из всех, которые были на этом проекте. Оксана, в принципе, очень-очень умный человек. Люба тоже своим, своими эмоциями, своим, скажем так, своим позитивом она очень много делает для команды. Они как бы очень, скажем, ну, нужны команде. Вот это Ксюха. У нас четыре голоса против Оксаны. Три голоса против Любы. Ребята, я вам напоминаю, если голоса разделятся поровну, то решение, кому идти, будет принимать команда синих. Умберто, против кого отдал свой голос ты? Для короткої перерви дві жінки, які однаково заслуговують на любов команди. Ким пожертвує Умберто? Або синя команда вирішить, хто залишить проект. Фінал, який ви маєте побачити на власні очі.